Инновационный партнер программы «Асус». «Асус». у поисках неимоверного. Їх троє у кожного власний світ. Та є те, що їх об'єднало. Бажання показати, що і в Україні можна провести незабутній вікенд. Тож у вільний від роботи час ведучі першого вирушили до першої столиці України міста Харків. Ходімо. Поезда Интерсити дамчат вас до Харькова буквально за 4 часа с комфортом и со всеми удобствами. Присоединяйтесь! В проспектів та бетонних стін ніжиться Харків, індустріальний та науковий центр країни, а також творче місто, де кожен турист відшукає собі розвагу до душі, будь-то тривалі прогулянки із замилуванням архітектурою, посуденьки в кафешках, арт-виставки чи рок-концерт. Відтак слід обов'язково відчути неповторну енергетику і атмосферу цього динамічного та різнобарвного мегаполісу. В попередній програмі народний артист України Володимир Горянський розкривав таємниці будинку із химерами. Голом, якщо пам'ятаєте. Крім того, відомий актор прогулювався площею свободи, що найбільша в Європі. Сама велика площа. І побував на дзвіниці Успенського собору. І залишився цел і неврідім. Натомість віце-міс Криму Алла Тулинська завітала до найстарішого в Україні ботанічного саду. Ми що ти уб'ємося? А згодом ведуча вирушила на найбільший в Україні ринок Барабашова. Круто! Шоумен Геннадій Попенко встиг відчути себе справжнім харківським пожежником. Після цього ведучий ризикнув прогулятися біля будинків привидів. Зіпсували карму. Це дивовижне місто. Продовжує нас радувати. Я зустрів в центрі міста моржів. Де ти їх знайшов? На річці, навірно. З такими кликами. А, З а, а я думала, прям про вже віковоріш. А, та не, людей. Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся. позабыть про тот здоровье, водой холодный, обливайся, если хочешь быть здоров. Цебы прибегали, да? Да, да. Почему вы это делаете, скажите, пожалуйста? Ну, это заряд бодрости определенный. Угу. Я, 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 жил возле моря и привык купаться каждый день. Здесь, к ага. сожалению, моря нет. Вот, я продолжаю купаться там, где есть. В Харькове больше купаться нет. Почему вы тут берете воду? Что тут за особливая вода? Это лучшая вода в Харькове. А ще прямо над цим сарженим яром е проходить канатна дорога. Проїзд на канатній дорозі коштує 15 заготованих добродня гривень. Якщо ви заєць зростом е менше як 110 см, вас не пустять. Ну а якщо спасибі. нормальна людина, видають квиток. Раніше канатною дорогою користувалися робітники двох заводів ФЕТ та ХАС, для того, щоб якнайшвидше діставатися до роботи. Ну а тепер це забавка для таких, як ми і з вами. Ті, що люблять е, активні, майже екстремальні відчуття 26 метрів над землею. Ось в такому форматі ви можете провести дивовижних 18 хвилин в один бік. Красиво, релаксуючи, ну а якщо в цій кабінці буде ще й ваша друга половинка, романтик вам забезпечить. Знаєте, дуже люблю подорожувати з порожніми руками, щоб не було ніяких валіз. Максимум це мінімальні наплівки. І ясно, що коли дівайс поміщається тобі у кишеню, це не може не радувати. Найстрашніше місце канатної дороги прямо зараз перед вами швидка нова дорога. Але не хвилюйтеся, ніхто не впаде. Канатка в ідеальному технічному стані. Яблу на калісі або зрення. Калісе которое знаходиться в парку імені Горького. удивительное место. Самый настоящий рай для детей – Харьковский Диснейленд. Невозможно не заметить колесо обозрения. Оно прям в самом центре детского парка. Побежали. Можно посмотреть на американские горки с высоты, на катапульту. Да, конечно, рационов здесь много. Город, как на ладони. Весь Харьков видно. Ну холодно очень. Холодно. Внизу холодно, а наверху я могу себе представить. Ветер дует холодно, но очень красиво. Ну вот, наконец, мы нашли французскую карусель. Я уже спешу покататься на ней и загадать желание, потому что говорят, если три раза ты прокрутишься, э, то все твои желания исполнятся обязательно. Во времена моего детства таких каруселей, к сожалению, не было. И я еще вот с такого возраста мечтала на ней покататься. Сегодня сбылась моя мечта. Я хочу сказать, что в Харькове очень много скульптур, много памятников замечательных. И я решил сделать вот такой своеобразный рейтинг скульптур. И... Топ-10. Да, и посмотрим, что из этого получится. Итак, открывает наш рейтинг крупнейший в Украине памятник мечу. Весит он 2 тонны. И установлен прямо в том месте, где со времен СССР обсуждались все футбольные новости. И теперь символ харьковского футбола стоит на этом месте. И все болельщики практически со всей Европы с удовольствием фотографируются с этим мячом. И я тоже сфотографировался. На улице Петровского обитают Элочка Людоедочка и лейтенант Шмидт Ильфа и Петрова. Эти утонченные бронзовые персонажи на девятом месте нашего рейтинга. Восьмое место – памятник программисту. Серьезнейший айтишник сидит во дворе Харьковского национального университета радиоэлектроники. около педагогического университета увековечен бронзовый образ первой учительницы, заслуженное седьмое место. А это Михаил Булгаков сидит на лавочке с котом-бегемотом. Они поглощены интереснейшей беседой. Не будем им мешать. Отдаем магическое шестое место нашего рейтинга памятник трубочисту. С цилиндром в руке он буквально висит на трубе котельной бывшего пивзавода. Ну что же, удача приносит трубочисту пятое место в нашем рейтинге. А это памятник влюбленным. В Британии, кстати, есть подобное творение. Этой худенькой харьковской парочке мы отдаем четвертое место. На третьем месте расположился легендарный Высоцкий. Он стоит с гитарой в руках на гранитном постаменте в виде смятого листа бумаги. Обратите внимание, на нем высечены строки из его стихов. А это бронзовая скульптура скрипача. Расположена на углу крыши здания. Почетное второе место. И первое место. Его занимает не один памятник, а целый сад скульптур на Сумской виолончельный оркестр. Три музыканта составляют целый оркестр. Но это еще не все. Если мы повращаем эту структуру, то увидим еще массу инструментов. Многие туристы любят фотографироваться с этим шаловливым мальчуганом. Этот юный фотограф так увлекся своим делом, что не заметил, как ему на ботинок села птица. Я думаю, что памятник Шевченко, который в Харькове находится, вне конкуренции, потому что это лучший в мире памятник Тарасу Григорьевичу Шевченко. А проїжджаючи спальним районом, я був вражений. На фасаді будинку здається в 17 чи 19 поверхів на весь бічний цей торець, на весь фасад. 43 метри, здається, він займає, був намальований Шевченко. Це хлопці вручну руцями своїми а, малювали. 70 метрів Шевченка внесені до національного рекорду України. Так? Так, так. так. Скажіть, будь ласка, як довго робили цю красу? Ця краса від початку до фінальної завершальної крапки робилася на протязі місяця. Ти художник, який займається стрітартом. В принципі, так. Теоретично не складно стояти навпроти гаража. І малювати, або стіни в э, людські зрісти малювати. Як ви зробили це? Це ж 17 поверхів, чи скільки тут поверхів. Як це робиться? Це... Ну, коли знаходишся перед малюнком, ти в принципі не розумієш, що вже трапляється. Ну, я не знаю, я не хочу казати слово транс. Та, такий стан, коли ти розумієш, що в тебе око більше, ніж розмах твоїх рук. От, і ти малюєш вже, ну, я гадаю, інтуїтивно. Скільки робіт по Україні або по Харкову? Та не знаю, мабуть, більше сотні. Це історична робота, яка є в книзі рекордів України. І не зафіксувати себе на фоні такої роботи було б дивно. Перетворимо ноутбук на планшет і зробимо невеличкі селфі. Посмотрите, вот такие селфи сделали. Ну, чтобы вы не приплудили, это Шевченко, а это я. <реш> Класс. <реш> Кенка. Mm -hmm. ä, помнишь, когда во Львове ä, Володя мне сделал сюрприз, ä, и, в общем-то, он меня повел в необычное место, оно дороже, через рацию. <реш> я <реш> нашла, как ему отомстить. <реш> Володя, идемте, я вас поведу в такое место. Алла. Идемте, идемте. Такого я в понимаю, Украине куда больше не Какие-то гаражи. Вы тут аккуратней. Идемте. Алла, куда ты меня тянешь? Э Это ваше любимое место? Музей. Интересно, музей в таком месте. Это музей гаражей, Это музей истории секса и культуры разных. Мне Володя и рассказывал, и показывал, и все, что хочешь. Она меня привела, я ей все рассказывал. отличать эротику от простой, извини, порнографии, понимаешь? Вот я здесь вижу, сразу хочу обратить внимание, ну давай вот здесь, это, ну это, наверное, только появилась фотография, и вот уже такие эротические фотографии, вот таких замечательных женщин, которые вызывают какой-то, ну, восторг. Ну это, это же красиво, красиво конечно. А я вот даже слышала, что в некоторых странах существуют праздники, посвященные... Вон, фотография Японии, видишь? Да. Там до сих пор празднуют праздник э, фалоса. Вы это сорвать, символ... Фалос — это символ плодородия и во многих странах. Я даже слышала о том, что по группе крови можно определить свой сексуальный потенциал. То есть, если у вас э, вторая группа крови, то вы, к примеру, способны выкладываться на все 100%. Ты если можешь много первый, даже ты... не говорить. По-моему, вот здесь таблицы и примеры вот именно этого анализа по группе крови. А ну-ка, у вас какая кровь? Я не знаю, насколько он... У вас какая группа крови? Вторая положительная. Вторая положительная у вас. Мужчина со второй группой крови застенчив и нерешителен. Он всегда отождествляет секс с любовью. Обычно это... Очень деликатный и внимательный любовник, способный выполнить малейшую прихоть партнерши. Про вас. Алла, пошли дальше. Давай пожертвуем монетку. Да. Почему бы нет? Давайте. А, вот у меня есть. Ага. А давай вот сюда предположим. Ну о! -о, -о! О, ура, все. Все. У вас много будет здоровья, а я вот так сделаю. А это, что это для того, чтобы улучшать э, мужскую силу. Когда этим пользуешься так, этими гантельками, mm -hmm. то вот этот дорогая вещь, очень нужная мужчине, да и женщине не меньше, чем мужчине нужна. Вот он всегда тогда не подведет. То вообще никогда не подведет. Сделаем вывод, что качать нужно абсолютно все мышцы своего тела и даже. Конечно, икс. конечно. Я думаю, что сейчас. После музея Роса можно поговорить вообще о высоком. Я решил все-таки вот ее повести в Харьковский планетарий. Вот смотри, это наша Земля. Ого, такая огромная. Такая огромная и красивая. А сейчас я тебе покажу. Что за ее пределами? Хочу! Пошли! Харьков – самый космический город, во всяком случае, в Советском Союзе, потому что здесь создавались все системы управления. Даже э, полеты Гагарина, вот здесь есть манекен… И из Харькова вышло очень много космонавтов. Да? Да. А вот Игорь Березюк. Здравствуйте. Основатель, создатель, я не знаю, как вас назвать, музея. Здравствуйте. У вас прекрасное место. Ну, Игорь, смотрите, вот как бы с этим нам все понятно, но не совсем понятно вот с этим. Вы можете мне объяснить, почему такой большой стенд именно посвящен вот этим уфологическим героям? Сейчас такое время, когда то, что было под запретом секретно раньше жизнь во Вселенной, инопланетяне, уфология. Сейчас это становится явным. В Харькове открыт первый э, в Украине музей уфологии. И вот как раз экспонаты этого музея свидетельствуют о том, эти э, пысанки. Вы можете объяснить, каким образом они сюда попали и почему они здесь? Дело в том, что пысанка это модель Вселенной. И это одна из самых первых моделей Вселенной, которой э, возможно до 8 тысяч лет. И последняя модель Вселенной э, это Вселенная э, модель первого взрыва, который был 14 миллиардов лет назад. И вот э, тоже а, яйцо. это уже современная да, теория. Да, это, это современная теория взрыва. Теория большого взрыва, взрыва. Большого расширения, взрыва. что Вселенная расширяется. Да. Игорь, э, можно вас подзарядить космической энергией вот этот ноутбук-трансформер? Подзарядить? Да, есть у вас розетка. Ой, какая маленькая зарядка. Ну маленькая. Маленькая, да удаленькая. Ей можно телефоны заряжать. Я думаю, да. Вот здесь вот можно. Можно, да? Да. Я себе дырку хочу теперь. Отдай, не балуйся. Ты на Марсе была? Нет, не была. Да кто ж там был? Ну, может быть, во сне. Ну, во сне я не была. Сейчас ты побываешь на Марсе. все такое же красное, как и на Марсе. А почему Марс красный или оранжевый? Когда-то Марс столкнулся с планетой Фаэтон и сгорел. И он настолько обуглился, что вот превратился в такую красную планету, такую, как, знаешь, как ржавчина. Но там находят русло рек. И думаю, что, наверное, там была жизнь, а может быть, она и есть. знакомство с Марсом. Да, я как раз недавно смотрела кино про космос. Это так хотела побывать. А теперь я тебе хочу предложить побывать вообще во Вселенной, по путешествию. Класс. Это получается, вы мне подарите, если не Вселенную, то хотя бы одну маленькую звездочку. Нет, это не я подарю, а подарит тебе это Харьковский планетарий. Збавляться от проблем. Ми готові. Я вирішив, якщо ви полізли вгору, я вже буду антагоністом полізу вниз. Під Харковом прямо під центральною частиною є велика мережа підземних ходів. Якщо вам здається, що тут забагато машин, людей, все занадто метушливо, знайте, цією дорогою можна пройтися спокійно, релаксуючи, але під землею. Саме на цьому місці є підземелля. Ходімо. Это, просто подвал, или что это продолжение подвала. Это система подземных галерей, которая уже вот по нашим исследованиям соединила как минимум подвалы пяти домовладений с подвалом Успенского собора, одного из самых старых, сохранившихся соборов последней четверти XVIII века. Они еще Во-первых, их можно было использовать как продолжение своих подвалов. Даже центральная часть была не очень хорошо замощена. Uh -huh. И в городе объявляли так называемые грязевые каникулы. То есть студенты учились не так, как у нас сейчас, а, а в зависимости от погодных условий. И намного проще было соединить 10-метровые или 20 метровой галереи два подвала, чтобы можно было использовать и для хранилища, и для коммуникации. Ну и купцам, наверное, было срочно переносить товар без мета. Использовать и в качестве хранилища. Контрабанды. Шестикавые знаходовые пройдем раскопок. — Все находки, которые есть, это последние 100-120 лет. Это в основном бытовой мусор, то, что сейчас назвали бы. То есть скорее не археологический, а такой исторический, немножко этнографический материал. Mm -hmm. И эхо Великой Отечественной. человеческие кости, остатки винтовки трехлинейки разбитые, остатки немецкой рации. Печная задвижка, конец 19 века, скорее угу. всего. Вот такая вот плитка одного из самых известных харьковских заводов. Якого року? Это, очевидно, последняя четверть 19 века. Вам я тут бачу копаты и копаты, что один, что вы Безусловно. Это насыпной грунт, с тем, чтобы этот ход расчистить, и можно было бы использовать в качестве музея харьковских подземелья, о чем мы мечтаем, нужно вывести не меньше 10-12 самосвалов вот такого вот мусора. Мы думаем, что было до 5 километров именно старинных подземных ходов в нашем историческом центре. Думаем, что находки еще будут. В неї тут, подивіться, під ногами собі спокійно лежить шийний хребець. Ну, знаєте, всяке буває. Такі місця треба обов'язково заходити для того, щоб розуміти, що відтяло воно всяке і є всякі цікаві місця. Ау. Я сходила в один із лучших салонів. красоты в городе, для того, чтобы меня привели в вид. Для того, чтобы они сделали тебя харкибианкой? Да, и я стала похожа на настоящую королеву. Все, да? Спасибо. И когда отражение в зеркале показало мне уже настоящую харьковскую королеву в лице меня, я отправилась покорять ночную жизнь города. Танцы до утра, громкая музыка, феерические шоу. Мне кажется, я попала по адресу. Воспользуюсь советами подруг, пойду в караоке. Я прогулявся нічним містом, знайшов одну з найвищих будівель і з висоти 20 там якогось шостого здається поверху подивитися на Харків нічний. Подивіться, наскільки це красиво. би здесь устроїть романтичний ужин. Це можна тут робити. Ну, от ми дісталися на одну з найбільших харківських будівель. Житовий будинок, 24 поверхи. Відчуття дивовижне, все видно, все красиво. На цей дах за романтикою приходять закохані. Тут влаштовуються романтичні вечері. Антураж вже є, готовий. Не вистачає свічок, музики, лобстерів. Ну і після такої краси, звичайно, захочеться трохи повалятись. Не вікторіанське ліжко, але непоганий гамак. Аркове до зустрічі за тиждень. <риклад> Продовження дивіться у наступній програмі. Ви побачите, яку скелю підкорив Геннадій Попенко. <риклад> де Володимир Горянський проїхався велосипедом. Це я вибрав велосипед. та як Алла Тулинська стала вчителем гольфу. Asus